узнаем, кто же чемпион Украины в канатной версии, во всех категориях, а у нас их 14. Я там насчитал, у вас около 60 представителей сегодня будет биться на этой воде. Поэтому бьемся организованно, быстро, показываем результат. Плюс у нас присутствуют почти все регионы. У нас есть Харьков, у нас есть Полтава, у нас есть Одесса. Одесса что-то так скромно. У нас лучшие, я посмотрел, у нас Просто все боги вейкбординга, которые есть в Украине, не на линейных канатках, не на кольцевых, не на катерной версии, они все здесь. Вот. А, увеличивается представительство а, с разных клубов, и это радует, потому что мы растем, Украина вейкбординга растем, и если подводить итог по канатным дорогам, то вы посмотрите, сколько мы объездили регионов в этом году. Раза 4 у нас был и Львов, и Полтава, у нас был Харьков, у нас появился Кривой Рог, Сергеевка, Одесса, ну, Ильичевка, я не знаю, Одесса, Ильичевск, а уже не то. короче, мы растем, растет твоих город, растут наши дети. Вчера мы говорили, что наши дети уже стали от таких вот такими, ходят такие дядьки по старту, а я их всех помню, вот, когда они стояли вот так вот в первом ряду, и их закрывали доски. Поэтому давайте поаплодируем лучшему спорту в мире. Ну а день у нас важный не скучный. Почему? Потому что здесь идет битва канатной версии, а на сфере бьются вейк-серферы. Такого объединения видов тоже у нас никогда не было. Поэтому посмотрели там, выступили здесь, попалили здесь, побежали туда. Все идет в движение, просто такой Меха-драйв сегодня. Плюс еще у нас, опять же, волейболисты соревнуются, скейтбордисты соревнуются, опять э, Сигвей и так далее. В общем, я не буду всех перечислять, почитайте всех в Фейсбуке, да. Вот. Теперь, что хотел сказать. Возрастной диапазон. Я так понимаю, вижу, у нас есть представитель старшего поколения. У нас максимальный э, сегодня э, возраст это 75 лет. Андрей Васильевич, 75 лет. Минимально. На минуточку. Вчера без единого падения прошел всю трассу. Просто отлично. На всех этих, в видеосъемках видел. И самого младшего у нас 6 лет. Правильно? Я, я, прошу, это, кто у нас 6 И... дать 6 вперед. Так, фотографы. Вот, где я прямо тут здесь становитесь, вот здесь И сзади у нас наш представитель старшего поколения. Сзади Андрей Васильевич, на минуточку летчик снайпер, который в Египте сбил фантом. Витрали в египетском конфликте. Ирак, Чесловакия, все это проходило там. Командовал Прикарпатским военным военный, О, у него даже флаг военно-воздушных сил. А, а, я вам скажу, что общего у вейкбордиста и летчика? Они оба летают. Одни над водой, а другие вообще, да. Поэтому давайте поаплодируем, сфотографируем, потому что кто ну, такой, разница. 69 лет, возможно, наверное, только в эйкбординге. Поэтому, все, я обозначил. да. И посмотрите, что нам Боженька подарил. Вчера у нас на, на, на соревновании присутствовал отец, настоятель церкви, которая на трещине. Знаете, самая огромная церковь. Он настоятель, он ее строил и так далее. И он чуть ли не со слезами на глазах говорит, я молюсь, а вся наша церковь, Андрей Васильевич правильно сказал, да? Вся наша церковь молится за Вейкпорнинг. Я говорю, наверное, поэтому мы, слава Богу, все соревнования без травм заканчиваем. Вот, поэтому... И, этот батюшка, он постоянный вейкпорнист. Вы представляете, кто у нас вейкпорнист? Батюшки настоятели церквей. летчики, снайперы. То есть все это объединяется бизнесмены. Ага. Вот. И Поэтому кто это меня наш хороший классный спор. Поэтому посмотрите, церковь трауреческое. помолилась за нас. У нас отличная погода. Вы посмотрите на водичку. Это стекло. Я смотрю свое изображение, вот на другое изображение вообще без искажений. Поэтому, но ничего сегодня вам не должно помешать показать самый высший уровень. Да, я тебя слышу. Я за тобой смотрю. Вчера. За вчера на пятом канале э, Даня сказал легендарную фразу, которая войдет в историю вейкбординга. Когда корреспондент его спросил, а сложный, какой ты знаешь, самый сложный трюк, он сказал, который ты выполнил. Я выполнил недавно KGB. Он говорит, и сколько ж ты учил этот трюк? Я его учил недолго, один день я понимаешь, надо было чуть-чуть сказать, чтобы до этого было еще 7 лет тренировок в холод, вот, в дождь, 4 раза в день, когда одеваешь этот гидрокостюм, ползешь на этот старт. Но ты сказал, и поэтому пол Украины поняла, что в ГИБЖП можно выучить за один день. Поэтому спасибо тебе, спасибо за то, что у нас такое происходит. А пока я хочу передать слово Диме Масалову и нашим судьям. Я говорю, всем респект. Я хочу, как вице-президент, пожелать вам всем удачи, успехов, чтобы каждый откатал свою программу, показал все, что он может, не поддавался на провокации моральные, по садум. И, как я сказал, любимая сестра, всем удачи, всем счастливо. Давайте скипитим, служайку. Блин, <связано> Дима. Перефразирую. Заберитесь, тряпки! Судьи. Леша. Всем привет. Подождите, все аплодируют. Когда судья главный, кто громче аплодирует, это уже первый балл. Это неправда. Это неправда. Это не Всем привет! Э, кипятить лужайку не будем. У нас крутой парк, где много фигур. Э, хотел бы обратить ваше внимание на то, что нам э, обязательно все э, трубы, фанбоксы, апремы, руфтопы надо доезжать до конца. Все знают, что в джипинге за, за то, что вы начала до конца еще идет какие-то трюки. Очень важно полностью использовать фигуру и получить максимальное количество э, оценки на этой, на, на, на этой фигуре. Для чего это надо делать? Потому что у нас сегодня э, э, судьи разделяются на то, что они, и, э, они судят отдельные фигуры. Чтобы вы понимали. Отдельные, ну, отдельные зоны. У нас есть перила, трамплины и, и флэ э, Все надо постараться прыгнуть чистенько и э, я вам расскажу по поводу того, когда вам надо отстреливаться и стартовать. Ваш заезд начинается из стартового дока. Как только вы из него выехали, вы можете делать трюки. До трамплина, если кто хочет, может делать трюк. Он тоже будет защита. Проезжаете круг, и ваш заезд заканчивается. Вы можете использовать трамплин. Сделать всего трюк, который тоже... После трамплина круг делать не надо. После трамплина вы трюк приземлили, показали, что уехали. Но отстреливайтесь желательно до верблюда это все услышали а, скейтеры могут использовать еще после трамплина после того, как проехали круг еще использовать а, трубу и верблюд скейтеры все отпуск ребят можно падать только один раз лучше вообще не падать но падать можно один раз второе падение вы а, покидаетесь в по акваторию и ваше выступление закончилось и еще очень важный момент не забудьте. Если вы где-то, ну, у нас вот эти вот зоны флетовые, те, кто приехал, может, недавно на раскатку там из других регионов, прыгать между э, вторым поворотом и третьим нельзя, и между четвертым и последним опорной э, третьим и последним опорной опорой тоже нельзя. Эти зоны для флета закрыты. Тут все понятно. Есть вопросы какие-то? Ну все, тогда удачных вам стартов. до конца проехать. будем смотреть внимательно, что мы делаем. Ну конечно же, перед стартом традиционно нужно размяться немножечко традиционный фанат вместе с Юрием Андреевичем, вместе со всеми нами. Досточки можно пока положить, в руках они будут вам мешать. Построились для фанапа легкая разминка. Перед тем, как отправиться уже на стартовую зону знаем кто же чемпион Украины в канадской версии, во всех категориях, а у нас их 14. Я там насчитал, у вас около 60 представителей сегодня будет биться на этой воде. Поэтому бьемся организовано быстро, показываем результат. Плюс у нас присутствуют почти все регионы. У нас есть Харьков, у нас есть Полтава, у нас есть Одесса. Одесса что-то так скромно. У нас лучшие вот, я посмотрел, у нас просто все бойни вейкбординга, которые есть в Украине, не на линейных канатках, не на кольцевых, не на катерной версии, они все здесь. Вот. А, увеличивается представительство а, с разных клубов, и это радует, потому что мы растем, Украина вейкбордическая растем, и если подводить итог по канатным дорогам, то вы посмотрите, сколько... Мы объездили регионов в этом году. Раза в четыре 4 у нас был и Львов, и Полтава, у нас был Харьков, у нас заявился Кривой Рог, Сергеевка, Одесса, ну, Ильичевка, я не знаю, Одесса, Ильичевская, одно а уже не В общем, короче, мы растем, растет твой город, растут наши дети. Вчера мы говорили, что наши дети уже стали вот такими, вот такими, такие дядьки по старту, а я их всех помню, вот, когда они стояли вот так вот в первом ряду, и их закрывали доски. Поэтому давайте поаплодируем лучшему спорту в мире. Ну а день у нас важный не скучный. Почему? Потому что здесь идет битва канатной версии, а на сфере бьются. Где мы узнаем, кто же чемпион Украины в канатной версии. Во всех категориях. А у нас их 14. Я там насчитал, у вас около 60 представителей сегодня будет биться на этой воде. Поэтому все организовано быстро показываем результат. Плюс у нас присутствуют почти все регионы. У нас есть Харьков, у нас есть Полтава, у нас есть Одесса. Одесса что-то так скромно. У нас лучшие. Я посмотрел, у нас просто все бойги выигранных, бойк которые есть в Украине, не на линейных канатках, и на кольцевых, и на катерной версии. Они все здесь. Вот. Увеличивается представительство с разных клубов, и это радует, потому что мы растем, Украина, вы их политической растем. И если подводить итог по канадским дорогам, то вы посмотрите, сколько мы объездили регионов в этом году. Раза в четыре нас был и Львов, и Полтава, у нас был Харьков, у нас заявился Кривой Рог, Сергеевка, Одесса, ну, Ильичевск, я не знаю, Одесса, Ильичевск, дети уже стали вот такие, вот такими, ходят такие дядьки по старту, а я их всех помню, вот, когда они стояли вот так вот в первом, в первом, ряду, и их закрывали доски. Поэтому давайте поаплодируем лучшему спорту в мире. Ну а день у нас важный, не скучный. Почему? Потому что здесь идет битва канадской версии, а на сфере бьются вейк-серферы. Такого объединения видов тоже у нас никогда не было. Поэтому посмотрели там, выступили здесь, повалились здесь, побежали туда, все идет в движение, просто такой меха драйв сегодня. Плюс еще у нас, опять же, волейболисты соревнуются, скейтбордисты соревнуются, опять э, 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 Сигве и так далее. В общем, я не буду всех перечислять, почитайте всех в Фейсбуке, да. Вот. Теперь, что хотел сказать, возрастной диапазон. Я так понимаю, вижу. У нас есть представитель старшего поколения, у нас максимальный э, сегодня э, возраст – это 75 лет. Андрей Васильевич, 75 лет, минимально. На минуточку. Вчера без единого падения прошел всю трассу, просто отлично. На всех телек... этих видеосъемках видел. И самого младший у нас 6 лет, правильно? Я, я прошу. Это кто у нас шестилетние? И... Давайте шестилетний вперед. Так, фотографы. Вот, где я прямо тут здесь становитесь, вот здесь И сзади у нас наш представитель старшего поколения. Сзади Андрей Васильевич на минуточку летчик снайпер, который в Египте сбил фантом. В египетском конфликте. Ирак, э, Чесловакия, все это проходило там. Командовал прикарпатским военным. О, у него даже флаг военно-воздушных сил. А я вам скажу, что общего у вейкбордиста и летчика. Они оба летают. Одни над водой, а другие вообще, да? Поэтому давайте поаплодируем, сфотографируем, потому что до ну, такой разница 69 лет, возможно, наверное, только в Поэтому, все, я обозначил, да, и посмотрите, что нам Боженька подарил. Вчера у нас на, на, на присутствовал отец, настоятель церкви, которая на трещине. Знаете, самая огромная церковь. Он настоятель, он ее строил и так далее. И он чуть ли не со слезами на глазах говорит, я молюсь а вся наша церковь, Андрей Васильевич правильно сказал, да? Вся наша церковь молится за вейкпоринг. Я говорю, наверное, поэтому мы, слава Богу, все соревнования без травм заканчиваем. Вот, поэтому... И, этот батюшка, он постоянный вейкпоринг. Вы представляете, кто у нас вейкпоринг? Батюшки настоятели церкви, летчики, снайперы. То есть все это объединяется бизнесмены. Вот, ага. Вот. Поэтому, кто это объединяет наш хороший классный спорт? Поэтому, смотрите, Поварилась за нас, у нас отличная погода, вы посмотрите на водичку, это стекло, я смотрю свое из изображение, вот Андрюхин изображение, вообще без искажений, поэтому, но ничего сегодня вам не должно помешать показать самый высший уровень. Даня, ты меня слышишь? Я... Наш партнер Кроссфит Куб Боярд хотел подарить победителям всем Кроссфит, а также наши партнеры Баланс Борд, Мэд и Пэттинг Благодарю Спасибо Спасибо ребятам, которые сегодня э, и на протяжении этого сезона поддерживают мой город, поддерживают наших хайперов, призами, деньгами, но и, конечно же, снаряками. Э, все внимание через некоторое время будет.